У трактористов по сравнению с хоккеистами есть ряд несомненных преимуществ. Например, тракторист гребет по своей родной грязи на шинах широких, безупречных, как ракетный комплекс «Кинжал». А хоккеист ползет в арьергарде на вшивеньких коньках. Тракторист – король дороги. И всякие джипы и феррари перед ним расступаются. А какая фортуна у хоккеиста? Врезали шайбы в рыло, и вышел весь король до скончания веков. Тракторист может нажраться в любое время дня и ночи и почесаться лесом. Страна большая, дубов хватает. Куда до него хоккеисту? Спортивный режим, спортивное питание. Шаг влево клюшкой по яйцам. Не жизнь, а сплошная крытка. В тракториста влюбляются дуры деревенские. В хоккеиста дуры городские. Первые проще, надежнее, да и дешевле в эксплуатации. Хоккеисты, конечно, парни причистые, но трактористы тоже не промах. Если нужно торфа достать или полста мешка цемента со склада спиздить, грузовик из снежного затора вызволить, то клюшкой маши не маши. Без трактора не обойтись. Тракторист человек уважаемый, особенно в уборочную страду. А хоккеист? Сегодня уважаемый, а завтра все забыли. И дальше сиди на лавочке, чеши гавриком, что ты канадцам в жопу шлем засовывал. Так что тракторист имеет, хоть и призрачный, но шанс стать Папой Римским. А у хоккеиста какое будущее на горизонте? Разве что стать фигуристом. Ну, собственно, это одна хрень.